великим тем годам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны и рядовым поклонимся и мертвым. Цим тем, хата самогося, Поклонимся, паклонемся, друзям. Вічним вогнем біля оболіску слави говорять солдати. Слухайте, думайте, люди, у шумі весняних вітрів, у травневому квітуванні, в пречистому сяйві беріс. Біля пам'ятників, чуєте? До нас, живих говорять солдати, слухайте, дивіться, запам'ятовуйте, уважні будьте. Поряд з вами, ветерани Великої Вітчизняної. Сивина лягла на їх скроні, зморшки, як дороги болю на обличчях. Вдивляйтесь в них, вдивляйтесь, вслухайтесь в їхні голоси. Вище підіймайте стяг перемоги, щоб ніхто у світі не зміг зробити вигляду, ніби він забув. Забув, як втрачав найдорожчих людей. Забув, як чекали першого дня без війни, забув, як війна залишала за собою страшні сліди. 1418 днів і ночей йшли відважні воїни дорогами війни, не озираючись назад. А за плечима залишались перетворені у руїни 714 міст і 28 тисяч сіл на рідній Україні. Йшли не шкодуючи себе, щоб перемогти. Згадаймо, як все починалось на світанку, 22 червня 1941 року. Всі по-справжньому збагнули значення чорного слова. Війна. Кампанія. убирали сено. Приехал нарочный и сообщил, что началась война. Фашистская Германия без объявления войны напала на нас, свои война. Ну, короче, началась война. Это коротко. Это горе. Война – это горе. Это никому, как бы радости не принесло, ведь радости никому война не принесла. Почему никому Радости не принесла, потому что людей забирали на фронт. А на фронте так калечат, убивает. Все. Тут, тут по-моему, понятно. Тут, по -моему, понятно. <серяк> Директор тяги Маслак. И говорит, шинки нужно дать еще один паровоз. Чтобы отправить в плотку, плотку на фронт, нужно дать еще один паровоз. Что такое сплотка? Сплотка это не один паровоз, а три, четыре, пять паровозов больше нельзя, потому что дорога не выдержит. Каждый паровоз весит, весит где-то порядка 230 тонн. Это тяжелый вес. И мосты, и все, все это дело учитывалось. Вот все и давали. Вот жили как? Паровоз надо дать, а, а чтобы дать, надо работать. Вот спали. Отопительная система проходит, трубы, вот, горячие трубы. Мы там спали. С нас и масло течет, все. Вот так и жили. А как жили? Откормили, уже была карточная система. Давали 700 граммов хлеба, тоже важно записать, чтобы это знали. Что хлеб просто так не давали. А его надо было заработать. Значит, нам давали 700-граммовую карточку. Карточка это примерно на лист бумаги. В клеточку такую возьмем, чтобы было понятно. Он разбит. Опять же на клеточке, где написано масло столько-то грамм, рыбы столько-то грамм, соли столько-то грамм, спичек столько штук танцевали люди, плясали и так далее. Это, был, это большой праздник был. Это была и радость, и печаль. Радость была для тех людей, кто остался жив, те знали, что он вернется. И печаль была для тех, кто уже не вернулся, кто потерялся без вести, который еще... Вот, а что-то другого ничего не запомнишь. Только это где-то немножко а вот книга памяти вот это даже письмо отчет еще сохранить я раньше занимался много перепиской я много писем получал много много получал писем а, а вот смотрите вот раньше вот допустим, вот я служил нам даже запрещали фотографировать, да, запрещали. Запрещено было, допустим, писать, где я служу, что я делаю, что я десантник, что я прыгаю с парашютом, тоже я никогда никому. Так вот, это вот делал Киселев, это сам он намуровал. И вот вот только так, а так иначе не было. Все это было запрещено. Ветераны, ветераны, Ви тепер, як пісня, як весна, що летіла в небі журавлями, Ви ж солдати рідної землі, цілий світ у битвах захищали. Дорожіть своїм мирним сьогоденням, думайте про майбутнє і вічно пам'ятайте страшне лихоліття 1941-1945 років.